появились сомнения в линейности басового диапазона при игре у колонок модели Edifier R2730DB. Мы не можем пройти мимо такого пищевого факта, проверяем. Сказано было, что нужно колотить кулаками, чтобы услышать басовые нотки. Ну-ка проверим. Какой колотить надо? Иначе говоря, другими словами, исправная акустическая система должна воспроизводить ровно по громкости эти ноты. Я надеюсь, ваша акустическая система, на которой вы слушаете этот трек, делает это линейно. Также было высказано предположение, что колонки Edifier R2730 имеют провалы на низких частотах при воспроизведении. Я предлагаю просто на месте их прогнать генератором и закрыть этот вопрос. Начнем с 220 Гц и перейдем в диапазон 100 Гц. Я плавно изменяю частоту, вы ее видите и слышите. Таким образом, я считаю, что колонки, которые не играют таким образом, они просто бракованные. Но, скорее всего, виноваты комнатные моды, которые приводят к появлению стояков, так называемых, то есть зон отчетливого воспроизведения, наложения волн в плюс и в минус, соответственно, максимумов и минимумов провалов воспроизведения низких частот. Мы сейчас находимся в подготовленной комнате, заглушенной достаточно, поэтому этого эффекта нет. Но в обычной жилой комнате, конечно, какие-то частоты будут воспроизводиться с большим уровнем, какие-то в меньшем. Ругать при этом колонки я считаю некорректным и неправильным. Успехов, ребята!